Мир Божий, братья и сестры, очень важно сегодня действительно э, пребывать в покаянии, да, потому что скоро будет пришествие Иисуса Христа на эту землю и восстанет антихрист, да, и чтобы не быть обманутым э, антихристом, мы сегодня должны изучать Слово Божие, мы должны быть смирен, потому что Бог гордым противится, смиренным дает благодать. Мы должны действительно принимать Слово Божие, мы должны вникать в Слово Божие, потому что если люди сегодня не будут, да, э, знать Слово Божие что люди войдут за антихристом, и люди будут обмануты. И я да, призываю каждого, чтобы сегодня действительно не просто да, мимо ушей на фоне вы послушали это слово, а действительно покаялись, приняли Бога в свое сердце и соединялись с церковью, да, и читали Слово Божье и чтобы в вашем доме действительно загорелся светильник Божий. Будьте благословенны Богом. Соединяйтесь в церковь вместе с Слово Божье.